Здравствуй, дружок, мой пирожок, сладенький мой. Ты меня спрашиваешь всегда, именно ты меня спрашиваешь. Я знаю, Леха, где ты стримишь? Я хочу первым смотреть весь сочный контент, понимаешь, от тебя. Не как все, а я один такой. Но чтобы быть не одному, нужно зайти по ссылочке внизу в описании. Самая первая ссылочка, заходишь, подписываешься, сердечко прожимаешь, в избранные добавляешь и просто становишься полноценным членом. Ты когда-нибудь был членом? Нет? Ну, будешь. Так что присоединяйся. Нас, кстати, уже там 60 тысяч скоро там будет, там попрем, все скоро, да, все, завоюем. Так что переходи, подписывайся на канал, ссылка внизу в описании. Ну а у нас продолжается аттракцион неслыханной щедрости. Смена, перстень повышен, тут до 2 лычек, просто жестко. Продолжаем наш аттракцион. Это увлекательный был, ёпта, один пьяный, один перси. О-о-о. Это будет великолепная охота на копов. Мартин Шет, Джек, пока ты был в больнице, на полицию объявили настоящую охоту. Словно бы все банды в городе разом сошли с ума. Они выслеживают офицеров по одному и забивают их до смерти. Наши ребята уже отказываются ездить на вызовы одни, если преступление серьезное, даже пару офицеров. Поступил новый вызов. Завалил экзамены, ну ты дебила! Куда он повышение заработал? Он умер! Игра! Это все, кто живы, заваливают, конченые! Бабка, хорош, 2 лычки. Сюда! Опозорил значок полицейского, уволен ее. С блеском сдал, хорош. Ты не хорошо, смотри, попер. Позорник, Джеки Чан! Да что ж такое? Улучшение спецназа, не шутя? Не шутя? Эффективность жесточайшая, на 1000%. Слот для пожилого детектива, сюда. О, Сережа, да... Слушай, ну у нас по факту одного, да, минусанули 315, не офицер, да в принципе, и как бы и с ним, да. Ну одного в смену... Бля, у нас тут все уставшие. Хорошо бы одного в смену А. Да, что-то смена А у нас прям очень плохо себя чувствует. Давайте смена А. И... 2 коллеги осталось. Давайте в смену Б детектива отправим. Нормально, нормально, нормально. Там еще переучиваются ребятки. А, даже 2 можно. Тоже туда же в смену Б. До свидания. Поехали. Так, все хорошо, все хорошо. Так, надо срочно прогнуться под мэрию. Прибавка к зарплате. Хорошо. Слот для офицера. Вот это деду надо. Опа! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! А он встал, говорит, и пошел. Вот куда? Куда он пошел? Кто пошел, тоже непонятно, но факт того, что он пошел, это факт. Да, казалось бы. Так, это в смену Б. Я думаю, что вот это идеальная кандидатура. Мы его сейчас вырастим, выходим. Вроде как на алкаша он тоже не смахивает. Ну, забрать все себе. А подчиненным отдать. Все по чесноку. Так, запросы, запросы. Все запрашиваем. Нам все надо. Что? Продажу, да? В туалете клуба обнаружили мужчину. Бывает. Вандализм. Прохожий увидел, как 3 подростков подожгли припаркованный автомобиль. Поспешите. Они спокойно идут дальше по улице. Совсем охерели, что ли? Не шутя, на 710. Слышь, ему надо срочно лычку дать. Мы знаем, кто сейчас будет задерживать. Жестко. С пристрастием. Персик мой пошел дальше. Поехали, мой роднулечка, мой симпатюлечка, мой красивый мой. Так. Нам бы кого-нибудь на переобучение. Пока подождите. Поступил новый вызов.
Кража. Охранник заметил подозрительную группу подростков. Что-то прятали под куртком, да? Подходя к кассе. Когда они попросили остановиться, подростки бросились в рассыпную. Я за алкоголика переживаю, но он шарит. Он у нас вырос просто вот так вот на наших глазах. Так что сейчас вывезет. Нормально, нормально сейчас будет. Сейчас затащит. Шкила чупа-чупсы украла. Задание выполнено. Ну, украла. И что теперь-то? Пацанам тоже есть надо. Опа, Перси. Опа, сюда 120. Я не понимаю, всем каналам болеем за Перси больше, чем за свои отношения, чешо. Расследование началось. Кстати. Где у нас все детективы? Нюхают бебру или чешо? Так, а ну-ка, парни, давайте-ка это посерьезнее. Отнесемся тут к делу, да? Слушай, а че мы... Погоди-ка. Слушайте, а мы это дело можем раскрыть. Значит так. Я видел, как к зданию... То есть был чувак, которого потом бахнули. Вроде как офисный работник. Смотрим. Охранник. Я видел, как к зданию подъехал черный седан. Вышло 2 человека. Один был в плаще. Черный седан, 2 человека, 1 в плаще. Черный седан, 2 человека, 1 в плаще. Плащ вижу. Оп. Ничего не спрашивая, прошли мимо. 1 в плаще. Черный седан, 2 человека, 1 в плаще. Вроде как вот это. Дальше смотрим. Я услышала лифт. Повернулась и увидела 2 грозных мужчин. Не видела у них оружия, но они явно давали понять, что убьют меня, если я издам хоть писк. Никакой нужной информации. Дальше продолжаем. Думаю, это могло быть ограбление. У Элвиса, то есть у чувака, которого бахнули, есть в офисе сейф. То есть есть что подрезать. Да, я видел 2 каких-то придурков, но не помню, который был час. Я вообще узнал, случилось только что. У Элвиса были проблемы, но он читал о них не рассказ. Насколько я понимаю, эти люди хотели его бизнес, он попытался от них откупиться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все очень печально. Печально. Особо, ребята, зацепок нет. Это нет. Сейф, да. Вот здесь под вопрос. Это да. Поднимаются, скорее всего. Стоп. Подъехала черная машина. Из нее вышли типочки. Лифт. Но похоже, чтобы так. Это не это точно. Здесь вот вопрос, конечно. Но из картинок, конечно, складывается именно вот так. Так, теперь нужно их правильно расставить. Вот это вообще я не понимаю, если честно, к чему бы. Что-то где-то близко. Где-то близко ходим. Не помню, который был час. Сложно. Пока непонятно.
Если я издам хоть писк. Баба выпадает. Здесь что-то не хватает. Здесь чего-то не хватает. Мне кажется, еще нужны кадры подождать. Здесь явно чего-то не хватает. Черный седан есть. Люди вышли из седана. Здесь вообще вроде как они уже выходят. Такое ощущение, где-то один провал идет. Но это явно не то. Я думаю, что нужно подождать. Пока не знаю за это убийство. Очень сложно сказать. Так, здесь они расследуют. Продолжаем. Поступил новый вызов. Шо? Так, и гетто. Вот в гетто надо бы поехать полным нашим составом. В гетто можно так уехать, что назад оттуда не вернуться. Так, мои хорошие, выдвигаемся. Задание выполнено. Да ты гонишь! Спасибо, ребят, за сапку. Ха. Вопрос. Поступил новый вызов. Изнасилование. Студентка не может попасть в свою комнату. Она заблокировала изнутри. Оттуда раздаются сдавленные крики. Мне кажется, мою подругу насилуют. А может быть и нет. Я У заигнорю. нас нештатная ситуация. Да ладно. В грязном подвале шатающийся старик ковыряет. Ковыряется... Вы поняли где. Задание выполнено. 130 сюда. Давай попробуем. Хрен с ним. Давай. Но мне кажется, это фейковый вызов сейчас будет со студенткой. Мне кажется, фейковый. Поступил новый вызов. Угланул? Яхай, бля! Все? Доездился пьяным за рулем. Дурак. Медсестра сообщила, что видела, как пожилая женщина отключила от системы жизнеобеспечения своего мужа, который много месяцев пролежал в коме. Баба заблокировала вход в палату. Я думаю, они разрулят. Тут генерал Перси. Задание выполнено. Подруга студентки просто занималась страстным сексом со своим парнем. А этой завидно за стеной, да? Подслушивала, да? Рукой махнул. Поступил новый вызов. Что опять за сме... О-о-о. Позвонил дальнобойщик, который видел, как на обочине остановился фургон. Оттуда вышли трое крупных мужчин с лопатами. Следом из фургона на землю выпал еще один человек. Я понял. Бля. Задание выполнено. Не успеют, наверное, вернуться. Ой, хорошо! 140 перси, жестко. Не успеет вернуться, блядь. Не успеет. Ну, давайте я понадеюсь на спецназ. У нас он жесткий. Могут вырулить. А вдруг? Если что, сейчас вдобавок съездят. Поступил новый вызов. Ну, извините.
8 из 10 правило. Блин, хоть бы они вот здесь сейчас не отлетели. Очень опасно. У нас внештатная ситуация. Фургон пуст, двигатель теплый, вокруг тишина и темнота. Если мы останемся в фургоне, мы задержим преступников, но они кокнут чувака. Направляться к лесу, стараясь не шуметь. Задание выполнено. Просто жесткие! Задание выполнено. Соло! Ограбление. Ожидаемо, но... Ну, здесь как бы... Так, кадры начали собирать, великолепно. Ага. А вот и то, чего нам не хватало. Нет. В чем смысл? А, типа с оружием и без? Серая машина. Здесь черная. Здесь, наверное, менять. Я думаю, без этого. Без... Не видела у них оружия. А, нет, баба все-таки нужна. Баба все-таки нужна. Да. Если здесь акцент идет на 2 фотокарточки, значит баба нужна. Не знаю. Ты понимаешь, охранник говорит, что видел, как подъезжает этот, и прошли мимо охранника. Я услышал лифт. Лифт фиксируется. Не увидел оружие, все говорят. Блин, ну вот здесь вот здание показано, и типа то, что они оттуда выходят. Я все равно как-то придерживаюсь того, что они именно вышли из этого здания. Все оказалось банально и просто. Максимально банально, максимально просто. Я думаю, что пригород. Сейчас попробуем его задержать. Все оказалось намного проще. Это я перемудрил. Версия с 2 лычками может зарешать. С новичком они поехали. Вот этому надо срочно выдать повышение. Ой, хорош. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Шикарно. -2 у нас. Жестко. Хотя вы поразительно быстро окрепли, мистер Бойд, я все еще не в восторге от того, как скоро вы вернулись к работе. Ну, не в восторге как врач. Как житель Фрибурга я безмерно вам благодарен за это. Неужели? Только никому об этом не говорите, иначе меня лишат лицензии. Еще раз спасибо, что мотаетесь ко мне по ночам. О, ну что вы, мистер Бойд. Любой врач в этом городе примчится к вам в любой час дня и ночи, можете мне поверить. Вас не беспокоят головные боли?
Здесь написано, что вы принимаете обезболивающее после травмы спины. Прописанной вам дозы вполне достаточно, чтобы... Доктор Кручинский, вы доверяете мне? Простите? Вы доверяете мне? В каком смысле, мистер Бойд? Вы считаете меня честным и разумным человеком, доктор? Вы шутите, мистер Бойд. Благодаря вам моя жена наконец-то согласилась не продавать здесь дом и решилась завести детей. Благодаря вам я не боюсь выезжать к пациентам по ночам. Я считаю вас самым честным и разумным Я думаю, она человеком от души в городе, говорит, мистер доктор. Бойд. Замечательно. Видите ли, доктор Кручинский, я наркоман. Мистер Бойд, но разве... Ну, наркоман не в том смысле, в котором вы, наверное, подумали. Я не такой безвольный торчок. Бывает, я держусь чистым так долго, что у таблеток, которые я храню в сундуке в сарае, истекает срок годности. Но бывают и менее приятные истории. Знаете что, давайте Однажды мы... я принял целый пузырек прямо в сарае. Заснул в собственной блевотине. Чуть не захлебнулся. Бился в судорогах. Каким-то образом умудрился сломать 4 ребра. Сердце потом 2 недели болело так, что хотелось умереть. Но все эти 2 недели я продолжал глотать таблетки, потому что не мог остановиться. Если нужно, я мог бы... Однажды я принял дозу прямо перед вечеринкой у себя дома. Моя жена Лора позвала каких-то старых Это подруг поворот. из колледжа. Я проглотил не очень много, таблеток 5 или 6, но эффект был как от сотни. Я почувствовал, что теряю сознание, когда нес поднос с напитками. Валясь с ног, опрокинул ароматические свечи. Дом чуть было не сгорел. На ремонт ушли все наши скромные сбережения. Мистер Бойд, если вы позволите мне Как сказать... видите, доктор Кручинский, я прекрасно осознаю серьезность ситуации и возможные последствия. Но иногда таблетки мне нужны. Очень нужны. Атмосфера накаляется В вообще моменты, жестко. когда на меня наваливается больше дел, чем я могу потянуть. Мне без них не справиться. А я уверен, что вы хотели бы, чтобы я справлялся со своей работой. Поэтому завтра, когда вы поедете сюда, вы привезете с собой таблетки. Много таблеток. Пузырьков 10. Не, лучше 15. Да, 15 пузырьков. Следующие 3 месяца будут для меня крайне тяжелыми, док. Я бы хотел обсудить ваше... Вы принесете таблетки, доктор Кручинский? Да, мистер Бойд. Да. Очень хорошо. Не хочу вас больше задерживать. Готов поспорить, ваша семья не в восторге от того, что вы убегаете ко мне по ночам. Думаю, они предпочли бы, чтобы я полежал в коме годик-другой. Десятый день. Ага. Вы запарили. Как? В смысле? Бесплатный вход в музей. Тебе нахер бы не пойти? Блять, нет. Хорош, пацаны, работаем. Так, нам надо с мэрией. Нам надо выполнить задание с мэрией. Ой, сюда слот для офицера. Просто сюда, сюда, Сережа, сюда. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, как красиво. Так, мы сейчас камбэкнем. В смену в смену А и Б. Вот так вот сделаем. И сейчас нужно отправить на переобучение. Спецназа еще улучшение. Хорош. Слышь, там у нас спецназ просто вообще кирогазит. Но это алкоголик, ну 100%, ёпта. Что это алкоголик будет? Прибавка. Подчиненным раздать. Поступил новый вызов. Да подожди ты, Гетто, ну начинала Душнилова, подожди. Так.
Мне надо кого-то из вас жестко зафорсить. А ну-ка. Ну, я могу, в принципе, даже двоих. Нет. Давай по одному, ну его нафиг. А чё барбекю дает? Отдохнуть, типа? Пусть ходит, отдохнет. Он у нас что-то вообще прям потеет. Двое подростков сидели на ступеньках и курили. К ним подошел чернокожий мужчина и попросил сигарету. Казалось бы. Иди попроси у кого-нибудь другого макака, ответили подростки. Мужчина покраснел, вытащил нож. Быдло! Пожалуйста. Так, а ну-ка, пацаны, давайте-ка весь молодняк мы сюда пустим. Расист! Расист! Чувствуете? Поступил новый вызов. Изнасилование. Морис Квин услышал из соседней комнаты истошный женский крик. «Помогите, меня хотят изнасиловать». На несколько секунд все стихло, а потом я услышал, как что-то... Фейк. Ну, тварь, не дай бог, фейк. Фейк стопроцентный. Фейк. Фейк и все тут. Что хотите мне говорите, это фейк. Не верю. Поступил новый вызов. Нападение. Так, тормозим. Подождите, пока время Задание есть. выполнено. Хорошо. Все невредимы. Хорош. По идее, наверное, успеют вернуться. 12, 11, 10, 9. Задание Бля. выполнено. Да чтоб тебя... Поступил новый вызов. Ну, извините. Не буду Задание разрываться. выполнено. Бывает. Угон. Два подростка подкараулили момент. Угнали карету скорой помощи. Потому что совсем Сережа конченый. Зачем? Сейчас, одну секундочку. Опа! Попущено. Продолжаем. Прошу прощения. Давай. Мэрия. Вот, ну наконец-то. День чистоты, который будет широко освещаться в прессе. По 3 работника от каждой городской службы. 3 работника много, блин. Много, очень много. Но надо. Перед мэрией надо прогнуться, надо. Надо. Задание выполнено. Перед мэрией очень надо было здесь прогнуться. Очень надо было. В принципе, у нас нормально остается сотрудников, на самом деле. 5 сотрудников вырулим, середина дня, нормально. Сейчас нормально все будет. Поступил новый вызов. Ой, блядь. Массовая драка. Около 10 бомжей искали на свалке ценные вещи и нашли кейс с кодовым замком. Пока не решали, кому он достанется, развязалась драка. Некоторые устили вход в холодное оружие. О боже. Поехали. Бомжи, они опасные. Сейчас там начнется это. Нет, не фейк. Не. 100% не фейк. Тупо гномы не поделили сейф. Что, совсем, что ли? Гномики сейф не поделили. Ну, что началось-то? Задание выполнено. Поступил новый вызов. В смысле?
Слушайте, я здесь крайне не согласен с игрой. Во-первых, там было холодное оружие написано. Что-то гонево какое-то. У нас поехали 2 офицера. По 2 лычки. Автозак. Ну такое. Не знаю. Может быть так игрой, конечно, задумано, но что-то какая-то лажа, по-моему, вообще прям конкретная. Не согласен здесь. Поступил новый Ну вызов. такое. Под вопросом. Попытка угона. Я на угон лучше съезжу. Личное совершение непристойного действия. Я один, говорит, туда не поеду. Ну и все, и ладно. Видно, не судьба, видно, не судьба. Задание выполнено. Да нет любви, видно, нет любви. Ну и что, ну помогал он пеструнчиком, и что теперь? Поступил новый вызов. Ночной клуб Golden Boys. Бывает. Задание выполнено. Вот эти, конечно, ребята неожиданно вот летели. Ложная тревога с угнанным автомобилем. Сука, чтоб у тебя во лбу, знаешь, кто вырос? Да, тот самый. Еще пусть копают. Так, а ну-ка, секундочку. А ну-ка, парни. Ну-ка, давайте-ка и молодняк заодно поднатаскаем. Ну, алкаш, он, может, один день забухал, ничего страшного. Задание выполнено. Ну, бывает. Что ж теперь? Блин, 2 мне минусанули, бомжи! Ну, там жалко спецназа не было. Я бы спецназ вызвал, там бы всех бы развалили. У нас очень жесткий спецназ. Очень жесткий. -2. Ну, не знаю, ну спорно, спорно. Ну, ладно, это новенькие, в принципе, типы. Обидно. Сцен много очень стало, да? Мистер Бойд, я собираюсь домой. Я больше вам не нужна? О, не-не-не-не, не уходи. Мне нужно поговорить с тобой. Я не задержу тебя надолго. Только сделаю один звонок и сразу выйду к тебе, хорошо? Конечно, мистер Бойд. Вы знаете, в котором часу вы звоните? Я не нарочно. А нет, погоди, нарочно. Ну я и сукин сын. Бабуля. Господи боже, Джек, я так хотела с тобой поговорить. Все ждала твоего звонка. Как ты себя чувствуешь? Прекрасно, миссис Марком. Лучше, чем когда-либо. Боли в спине прошли, бессонница не дает о себе знать. Лысина затянулась шевелюрой. Даже моя патологическая нерешительность куда-то улетучилась. Джек, если ты думаешь, что я имею какое-то отношение... У меня больше нет времени думать, миссис Марком. Каждая секунда на счету. У меня много дел. И одно из них — найти Лору. Джек, твой тон пугает меня. Замечательно. Оказывается, у меня это хорошо получается — пугать людей. Так вот, миссис Марком, я буду искать свою жену. И если вы каким-то образом встанете у меня на пути, я пришлю вам домой отряд спецназа. Сначала они запихнут в печку вашу собаку, а потом арестуют вас за занятие проституцией. Что? Зачем? Какой еще проституции? Что поделать, иногда приходится выдумывать обвинения. Не могу же я арестовать вас за то, что вы невыносимая сука. А, все! Эмма, мне нужен детектив. Оу, конечно, мистер Бойд. Из какой смены? Из всех. Не-не-нет, не один из наших. Частный детектив. Я знаю, что когда твой отец украл драгоценности твоей матери и сбежал из дома, ты наняла частного детектива. Ты не стала обращаться в полицию. Понимаете, мистер Бойд, это была семейная проблема. Это и другое. я подумала, что... Я все прекрасно понимаю, Эмма. Не нужно ничего объяснять. Я и сам оказался в похожей ситуации. Думаю, ты слышала, что моя жена ушла из дома.
пропала, можно сказать. Я не уверена, что... Конечно, ты слышала. Все слышали. Но я хочу найти ее. Но я не хочу, чтобы этим занимался кто-то из наших ребят. По той же причине, по которой ты не хотела. Поэтому я решил нанять частного детектива. Это можно устроить? Оу, конечно, мистер Бойд. Я позвоню ему и все организую. И можете не сомневаться, он сохранит все в Блядь, тайне. жестко. Прекрасно. Что от меня нужно? Просто соберите всю информацию, которая может пригодиться, и запечатайте в конверт. Принесите мне, я все передам. Хорошо. Устрой себе завтра выходной. Выспись, наконец. Послезавтра утром конверт будет у тебя. Блядь, жестко. Нормально. Это сильно, конечно. Недоволен работой полиции, я тебя сейчас устрою. Если ты будешь доволен. Да вы затрахали на работу не выходить! Вы конченые, что ли? Да иди нахуй! Отгул, нет, блядь! Нет! Нет, блядь! Всем нет! Всем работать, сучары! Блядь, все одни! Одни эти! Не хочу, не хочу! Мы недовольны, да и хуй с тобой! Вы потеряли один рабочий слот. Извини, брат. Уже несколько лет нас постоянно донимает ЛГБТ-организация со своим постоянным нытьем о правах геев. В последнее время все было относительно тихо, но на прошлой неделе из старшей школы уволили 3 преподавателей по закону, запрещающий пропаганду гомосексуализма среди подростков. Вот, пожалуйста. Эти учителя распространяли среди школьников ЛГБТ-брошюры. Ща, мой хороший, блядь, мы тут устроим протесты ЛГБТ. Да, сука! Перси, сынок! Твой выход. Часы пробили. По распорядку. Чего? Чего? Кто? Мартин Штедт? Джек, учителей действительно уволили по местному закону, пусть и по варварскому. Тем не менее, у протестующих есть полное право собираться и... Я, тварь, на тебя денег не пожалею! Я разгоню этот блядский уголок! У, сука! Смену Б, ребята, выдвигаемся. Я вам, блядь, устрою. Будет вам здесь и смена А, и смена Б. Ща тут... Да ничего страшного, 25 тысяч потратили, сейчас там устроят. Да? Стовал твой сотрудник. Нехер впрягаться за эту... Этих, которые... Колю Буравчика знаешь, нет? Они знают. Так. Мне надо кого-нибудь на, блядь, эту отправить, потому что и все. Бабулю нет, а вот эту, в принципе, можно. Стой. Стой. Я бы, знаешь, кого еще отправил? Вот эту вот барышню у нас хорошая. Я бы ей лычечку-то сюда впаял, на самом деле. Да. Шо? Звонки с угрозами. А некая Ола сообщила, что ей дважды звонил мужчина, который угрожал по телефону, обещая накормить свинцом. На заднем фоне хохотали какие-то мужики, которые говорили про то, что им не терпится наконец-то испробовать новые автоматы в деле. Это человек-пиздеж. Не верю. Не верю! Задание выполнено.
Подавить протест силой. Да! Поработаем, блядь! Пошел процесс. Наконец-то. Я так и не понял, для чего вы... Новый вызов. Вы что там все, ёпта, сбеленились, что ли? Проституция. О! Сейчас, это я сейчас сам. Значит, на улице Шлюхенштрассе, что вдоль дороги на выезде из города, стоят 1,5 десятка проституток. И едва ли не бросаются на выезжающие машины под колеса. Обнажая грудь и показывая голую задницу. Так это... Да какое растление малолетних? У нас тут контент подъехал. Автозак срочно. Это без внимания не пройдет. Выезжаем. Перси, родной, порадуйся. Давайте, мои хорошие, давайте. Все тут как положено. Че, школьница рассказала, что ее подруга отправила преподавателю открытку с сердечком, а тот, похабно шутя, позвал ее к себе в кабинет. Сначала они о чем-то говорили, потом началась какая-то суматоха, крики и пожилой плач. Значит так, твари, если это ложный вызов, я вас... Ведь поедете все у меня. На кукан. Какой-то, мне кажется, гон. Вот этот с малолеткой какой-то прогон может быть вообще 100%. Вообще изи. Вообще прям вот... Прям... Легчайше. Кстати, по сотрудникам у нас все хорошо, ребят. У нас прям, ну, смены неплохо наполнены. Кроме вот этой вот смены, здесь очень много минусанулось народу. Так что надо как-то это... Надо вот из этой смены кого-нибудь отправить. Я так думаю, Перси надо отправить. Срочно. Пранк. Я сейчас там устрою пранк. Задание выполнено. У нас внештатная ситуация. Так. Прости господи, все задержаны. О, а кто это сделал? А кто это? Кто это? Через стекло двери видно, как мужская фигура пытается залезть. Ай-я! Выбить дверь! Да, бля! Задание выполнено. Сюда. Вот это точно будет. Скалолаз. Сюда. Девочка спасена. Пост дал, пост Поступил принял. новый вызов. Да, говорится, да. +8, другалек. Фулл в ТГ, кстати, будет Hard Inside. Как он пытался залезть, мне слили полное. Осуждаю. Массовые беспорядки. Господи боже, пророчества из фильмов сбылись. Прямо в парке бродит десяток зомби. И какие-то вампиры. Какой-то шум был. Шум на фоне. Я так и не понял, что это. Задание выполнено. Вообще напугал фестиваль поклонников фильмов ужасов. Ложный вызов, +300, дружочек. Поступил новый вызов. Шо? Бытовая проблема. Миссис сообщила, что соседи молодые супруги ссорятся. И вот то и дело дойдет до драки. А сейчас спецназ вызова. Кстати, конец смены, изи можем вызвать. У нас там спецназ. Бля, они сейчас охереют. Сейчас будет... Опа-на, блядь! Блядь. Перси, твой выход, братик. Твой, мой хороший твой. Прикинь, сейчас просто жена с мужем на повышенных разговаривают. Сейчас просто спецназ дверь с ноги. А-я! Новый вызов. Ой. Я ни в чем не виновен. Подозрительный индивидуум. Девушка сообщила, что вышла в вечернюю пробежку и заметила, как за ней вязался черный парень в капюшоне. Видать, испачкался где-то. Я сумела оторваться от него и боюсь, что этот гад все еще в парке поджидает других девочек. На
На голое тельце плащик, да, одели? Сейчас я, блядь, устрою вам тут. Сейчас полным составом пойдет. Ну, может быть фейк, а может быть и не фейк, ребят. Тварь! Ну ладно. Поступил новый вызов. Новый вызов. Ждем, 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 ждем. Я надеюсь, они успеют вернуться жестко. Тихо, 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 тихо. 12 успевают, успевают. Сюда. Нормально, нормально. Оп, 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 оп. Да идите нахер! Оказался студент так медиком. Да что ж такое, а? Сейчас я стрелять начну. У меня джип в Москве. Сейчас автозаки здесь. Так, покушение на убийство. Скорее всего, народ поймал трансвестита и решили его... Автозак. Ой, как вы хорошо расследуете тут продажу. Ну, давай еще подождем, еще чуть-чуть. В принципе, можно врываться. Я бы вот этого, конечно, отправил на переобучение. Вот в этой смене офицеров не хватает очень жестко. Очень жестко. Прям вот надо, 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 надо. Так. Ну-ка сюда-ка. Перси, мне там не угробьте. Алло, там ситуация усугубилась. Уже усугубили усугубленное. Блин, что ж там, и спецназ, что ли, не поможет? У меня в одного качества говно. Тут ты на шестеренку нажми, 1080 поставь, сынок. Вот первый раз за компьютером. Задание выполнено. Ой, хорошо затащили. Хорош. Перси 180. С 5, я напоминаю, мы его поднимаем. С 5, Карл. Так, мне надо с этой смены обязательно кого-нибудь отправить. Так, эти деды, блядь, с ног валятся. Как вы затрахали, а? Перси, сынок, надо сменку отштудировать, да. Давай-ка ты тоже туда, если сможешь. Так, все. 62-й день. Перси будет легендой, реально. Вся информация о Лоре, как ты и просила. Мистер Бойд, ну зачем же так громко? Нас могут подслушивать. Ой, прости, Эмма. Я новичок в этих делах. Вот конверт, здесь вся информация. Замечательно, мистер Бойд. Но вам нужно написать на этом конверте для мистера Фрая и отнести его в почтовый ящик через дорогу. Что? Зачем еще эти фокусы? Мистер Бойд, таковы правила, и я прошу вас говорить потише. Ладно. Ладно, Эмма, я пойду отнесу этот конверт в почтовый ящик через дорогу, как ты и сказала. Интересно, как этот мистер Фрай достает конверты из наглухо запечатанного ящика. Разговаривайте сами с собой, мистер Бойд. Мы думали, нам придется искать вас по полицейскому участку. А оказалось, что Джек Бойд лично спустился нас встретить. Неужели вы знали, что мы придем, мистер Бойд? Я даже не знаю, кто вы такие. Меня зовут Юджин Чаффи. Я бизнесмен. Вернее, ресторатор. Хотя обычно я всем говорю, что я бизнесмен. Как солиднее звучит? Бизнесмен или ресторатор? Кажется, я слышал о вас. У вас ресторан, совмещенный со скотобойней. И подают пережаренные телячьи стейки. Ну, пережаренные телячьи стейки не единственный мой бизнес, но, пожалуй, самый известный. Мисс Кузи. Рад познакомиться, мистер Бойд. А с моим другом вы, кажется, и так уже знакомы. Его зовут Трой Стар. Такое. Никогда не слышал. Так что вы хотите, мистер Чаффи? Чтобы я снялся в рекламе вашей телятины? Я как раз сменил имидж, а моя прическа... Мы с Юджином хотим вам помочь, мистер Бойд. Хотя после того вашего звонка я сложил о вас не самое лучшее мнение. Я занимался любовью с женой, а вы послали меня нахуй. Это было грубо и неуместно, мистер Бойд. Ха-ха, не хотел обидеть вас, мистер Стар. Просто привык, что на мэра работают одни мудаки. А вы после того продолжили заниматься любовью с женой? Или я весь настрой сбил? Тут неподалеку есть милое кафе. Уделите нам пару минут, мистер Бойд.
В последнее время я так занят, что редко удается посидеть в таком приятном месте и в такой интересной компании. Ближе к делу, мистер Чаффи. Я тоже занятой человек. Я уже слышу, как в соседнем квартале подростки грабят и насилуют старушку. Может быть, вашу тетушку. Видите ли, мистер Бойд, я... Доброе утро. Чего желаете? Большую кружку пива. У О! нас нет больших кружек пива. Ой, нахер тогда ваше Маленький кафе? стакан пива. Мы не подаем пиво ни в каких стаканах. Это семейное заведение. Мамы и папы приходят с маленькими детьми. Могу принести вам пососать леденец. Сейчас ты пососешь. Моника, ну где же твое знаменитое обаяние? Принеси джентльмену пиво, у тебя наверняка завалялась бутылочка под прилавком. Где-то между дохлыми котами и высушенными головами твоих бывших парней. Перед тобой, между прочим, твой шеф полиции. А? Чушь. У нашего шефа полиции лысина размером с сиденье для унитаза. Не понял. Ты сейчас быканула или извинилась? Итак, где я... Алло. Лё, тварь, а? Ох, прости, Юджин, это Роджерс. Наверное, забыл, как подтирать задницу. Когда тебе будет 82, Трой, ты забудешь, что задницу вообще нужно подтирать. Ладно, беги. Мы продолжим без тебя. Так вот, мистер Бойд, как вы уже наверняка заметили, официальная работа моего старинного друга мистера Стара — мешать вам жить. Но поверьте, это он не со зла. Просто чтобы поддерживать свое инкогнито в мэрии. А чтобы как-то уравновесить эту неприятность, я решил, напротив, помогать вам жить каждый день. Повнимательнее листайте ваши утренние газеты, мистер Бойд. Вы обязательно найдете послание, спрятанное между страницами. Маленький клочок бумаги, но не сомневайтесь, информация, которую вы там найдете, крайне полезна. В конце концов, Трой Стар не единственный мой шпион. Газеты. Ладно, мистер Бойд, я занял у вас всего пару минут, как и обещал. Не буду мешать вам наслаждаться вашей выпивкой. Будьте на связи, мой милый маленький капкейк. Да, я чертовски хорош в каламбурах. Пошел нахер и убери руки с моих ягодиц, петушара! Встречу с Робеспьером, но уж точно не думал, что первым делом он купит мне выпить. С легкостью достать пиво в семейном кафе. Как и многие другие суперспособности Робеспьера, это было предельно странной. Странной, но не бесполезной. Так, надо слистать газетки. Да я твою... Перси нет, братик. Врезалась, да, я понимаю, но... Не, у нас хватит, не надо, не надо. Перси не надо душить, он уже и так переработал. Уже, в принципе, ну, очень много парень реально работает у нас, поэтому я считаю, что надо, ну, отпустить. Отпустить, потому что, ну парень реально, ну, он весь в делах, ребят. Я просто сначала не... Поступил новый вызов. Меня очень сильно накаляет то, что скоро нас накуканят. Ну, нечего было дома сидеть. Ну, этот дурак разбился. Вот этого жалко. Этого жалко. Но теперь буду знать, что с бутылкой лучше их не это. А с бутылкой, да, лучше их не Поступил того новый самого. вызов. Значит так, что у нас по типам? В принципе, все смены неплохо заполнены. Все в порядке, все чики-бомбони. Значит, здесь все идет. Ты знаешь, я бы здесь, блядь, вот честно, вот пошел на принцип. И вот взял бы, вот ты знаешь, вот ради вот просто вот так бы вот сделал. Ты знаешь, вот здесь вот реально дело принципа просто. Пусть я бабки просру, но ты знаешь, что прям нормально там сейчас прокурорских просто с молотками придут, и все будет красиво. Потому что это ЛГБТ разогнали, да. Сколько можно? Сколько можно? Да, все нормально. Так, пожилой сторож
заметил 6 человек, которые сорвали сетку с забора, пролезли на соседнюю стройку и воруют кирпичи с помощью тележки. Чего? Поначалу сторож волновался за стройматериал, но когда воры полезли на опасные участки, да и хер с ними, пусть, господи, стягают. Ограбление. Позвонил молодой парень, которого только что ограбили. Он вышел из подворотни с ножом и потребовал мой бумажник. Я попытался убежать. Ну, здесь дефолтное, в принципе, дело. Я думаю, что вот так вот офицеры его разберут. В принципе, на изи. Продолжаем. Чего? $500? Да ты охренел, что ли? Чё так мало-то? Задание выполнено. Ну и все, нормально. Ну, разбился кто-то на стройке. Ну, а чё лазить за кирпичами? Поступил новый вызов. Бывает. Хранение запрещенных веществ, кстати. Значит, Элеонор хотела помыть руки перед едой, но по ошибке попала на кухню, а не в туалет. Я зашла, а у них там лежат пачки с белым порошком. Фейк, не фейк, фейк, не фейк, фейк, не фейк, фейк, не фейк. Савинья, а-ля-ля-ля-ля-ля. Вот так вот сделаю. Мне кажется, фейк здесь будет. А может и не фейк, а может можем поживиться. Можем поживиться. Что это за трупы? Мистер Бойд, вы меня не знаете, и тем лучше для вас. И то, что я занимаюсь, вам вряд ли понравилось бы. Так что не буду погружать вас в лишние подробности и перейду сразу к делу. Для одной крайне специфической операции мне нужны 3 трупа копов. 1 женский, 2 мужских. Чего? Совсем дурак, что ли? Маньячело, да? Выполнено. Вот, хорош. Вот это хорош. Ясно все, да. Знаете что? Давайте-ка я, наверное, вот эту барышню отправлю. Задание выполнено. Да ёп! Бабуля! Там со спецназом поехали брать. Поступил новый вызов. Сейчас у меня ребята приедут мои. Надо учить, а что делать? А главное, чтобы она экзамены не завалила. Надо бабла поднять. Нападение диких животных. Алло, полиция, ко мне в дом ворвалась эта тварь и носится по всей квартире. Боже, 1 укус и я труп, поспешите. Ну, ладно, окей, у меня типа много сейчас. Давай вот так вот пусть ездит. Это фейк будет. 100% фейк. Опа. Я прошу прощения. А где? Где? Пушистые шмели. Шмели. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Секундочку. Это другое дело. Так, а барышня у нас, кстати, переучивается. Кстати. Нет, ну, маньяку я бы не стал, конечно, трупешники отдавать. Но, по идее, он может заплатить. Изнасилование. Пожалуюсь на рабочего со стройки, который очень вульгарно себя ведет и пристает к ней. Я не знаю, на что способен этот мужлан. Накажите его. Уверен, что фейк, мне кажется.
Кристофер Сэнк. Джек, мы не знаем, зачем ты так поступил. Да ничего страшного. Сейчас, да. $500 мне предложил всего. Это же совсем дурачок, что ли? А вот это уже интересно. $16.28. Поступил новый вызов. 16. Четыре полицейских. Что, дядь, охренел, что ли? Подожди пока. Пригород, это случайно не вот это? Слушайте, а я не вижу этого задания. Ну, типа, я... Задание выполнено. Тут понятно, что это ложное. Блин, не прочитал я как задание. Там вроде бы убийство было. А почему-то не было. Да, короче, на это забьем. И мне реально, ребят, бабки сейчас нужны. Короче, отправляем самых дефолтных челиков. Да ёпта. Ничего страшного, вырулим. Мы разрулим. Здесь прям офицеры заряженные. Давайте. Разрулим сейчас. 18-19 часов можно отправить. Поступил новый вызов. Нарушение общественного порядка. Женщина торжественным тоном сообщила: у меня за стеной трубят ангелы Господни. Приезжайте и узри его славу вместе. Тут либо минус дом, либо что-то очень серьезное. А либо наоборот, шляпа усатая. Поступил новый вызов. Но может быть и не фейк. Ограбление. Ну, это ничего страшного. Здесь бабосиков поднимем. Как раз где-то половина. Ну, больше мы сделаем. А, они типа бухнули? Да и хер с ним, заканчивается смена. $4000. Вот это уже вопрос. Отказаться. Задание выполнено. Зарешали, зарешали. Фикус? Фикус? Чего? Кау? Задание выполнено. Поступил новый вызов. Идеально. Задание выполнено. Вместо трубящих ангелов за стеной оказался студент музыкальной школы, который репетировал домашнее задание на трубе. Непристойные действия на танцполе. Клубный вышибала сообщил, что они задержали неадекватного парня, который разделся догола и приставал к девушкам. Так, те, кто бухнули, не надо, а вот ты съездишь. Ой, дурак. Убийство, мне кажется, вот это вот. Так, господа, а вот здесь вот мы уже можем расследовать. Давайте в следующую смену мы раскроем это преступление. Блять, хоть бы больше вызовов, а не было. Хоть бы вызовов не было, хоть бы вызовов не было. До 2 часов, господи, дай доработать, дай доработать, дай доработать, пожалуйста, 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 только не под конец смены. Задание выполнено. Тут вообще без шансов.
Изи опыт. Убийство сейчас скипнем. Я тоже так думаю. Знаешь, что сделаем? На всякий случай пусть отработает завтра. Мне кажется, сейчас там смена начнет исполнять. Я что-то вот в этой смене вообще не уверен. Здесь... Здесь перси. Эти все в говно бухие после корпоратива. Так что очень опасно. Очень опасно. Так, а ну-ка секунду. С мэрией надо срочно наладить связь. Полицейский участок отличный, мафия отлично. Вот где подсказки. Все, я понял. Короче, можно немножко красануть бабок в полицейском участке, но эти бабки пустить на переобучение типов. Мафии можно отказать, с мэрией надо срочно наладить контакт. Как газета открывать, пока не пойму. Мистер Бойд, как вы относитесь к лицам нетрадиционной социальной ориентации? Обыкновенно. У нас информация, что в молодости вы подрались с геем. Это была просто драка. Почему вы отправили полицейских? Это моя работа. Или Христа обнаружил в подвале буддийского храма. Кого? Как много сцен. Что, Мартин, не хватает на завтрак? Господи боже, Джек, нужно стучаться. Ха-ха, не беспокойся, Мартин. Мне наплевать на твои дела. Без коррупции, Это да? Вообще нет, постой. Мне очень интересны твои дела. За этим я и пришел поговорить о твоих делах. У тебя много связей? Ну, смотря что тебе нужно. Я хочу остаться на службе. Хочу сохранить свое место еще лет на 5 минимум. Хочу доказать, что мое увольнение незаконно. У тебя есть кто-нибудь, кто сможет помочь с этим? Джек, ты уверен, что хочешь ввязаться в эту драку? Мартин, давай не будем... Алло. Завел себе новую игрушку? Оу, а что, ты не заметил, Мартин? Сейчас все крутые подростки с такими ходят. Да, Здравствуйте, это мистер Бойд? он самый. Кто вы и откуда у вас мой личный номер? Когда работаешь в прокуратуре, не так уж сложно найти чей-то номер телефона. Не надо. В прокуратуре? Подождите секунду. Это все вранье! Мартин, выйди. Мне нужно поговорить. Это все пиздеж! Джек, ну это мой кабинет. Ладно, я понял. Пойду поем мороженого. Что касается твоей проблемы, Джек, ну, я думаю, мы сможем что-нибудь придумать. Дай мне несколько недель. Недель? Джек, ты просишь... Да, ладно, я понял. Давай проваливай уже. Господа присяжные, я ни в чем не виноват. Так и скажу. Извините, как вы сказали, вас зовут? Меня зовут Лана. Лана Берман. Я заместитель прокурора Фрибурга. Вернее, один из заместителей прокурора. Даже не первый заместитель, по правде сказать. Как я могу вам помочь, мисс Берман? Я не знаю, как это сказать, мистер Бойд. Мистер Бойд. Понимаете, мистер Бойд, я буду следующим прокурором Фрибурга. И это случится очень скоро. Скоро? Недавно Шиа Брум переизбиралась на новый срок. Добро пожаловать. Да, но в феврале она подаст в отставку. У нее проблемы с сердцем. Поэтому остаток ее срока проработает выбранный ею преемник. И она выбрала меня. Какое чудо. И здесь такой скандал поднялся, мистер Бойд. Вы не представляете. Я всего полгода работаю в прокуратуре, а она выбрала меня. Это действительно невероятно, мисс Берман. Но какое я О, имею к этому чудо! отношение?
Ну, я понимаю, насколько мой звонок кажется для вас странным, мистер Бойд, но миссис Брум сказала, что вы попадали в разные истории, но при этом вы самый порядочный чиновник в этом городе. Абсолютно и верно. что если я действительно хочу изменить этот город к лучшему, мне стоит познакомиться с вами. Я боюсь, мисс Брум серьезно преувеличила. О, поверьте, мистер Бойд, миссис Брум совсем не склонна к преувеличениям. Простите, мистер Бойд, мне нужно бежать. Вы не против, если я... Конечно. Ну, если я еще вам Не позвоню? против Звони. ли я? Дайте подумать. Звони мне Нет, каждый день. я не против, сучка. мисс Берман. Спасибо. Спасибо, мистер Бойд. Моя девочка. С прокурорскими мы такие дела замутим в городе. Шо? Мои котики наелись, пошел нахер с котиками. Изжога, нет! Сидеть всем. О, полычечка. Кто у нас тут работает? О, кто это работает? Кто? А кто хочет повышения? А кто? А не в этой смене вы хотите повышения? Идите нахер. Вас тут и так много офицеров. До свидания. Котики, да, обкекались? Котик, да? Все, не буровь. Помянем. Хорош сюда, лычечка, моя девочка, моя красивая. Ой-ой-ой-ой-ой, моя умничка, хорошо, очень хорошо. Ой, что ж вы делаете-то, а? Что ж вы делаете? Попилим. Фикус, да, сука? Фикус, да? Новый вызов. Фикус, да? Весело, да вам? Глэки, а? Ой, боже. Так, вас что-то очень много, ребята. Кого-то из вас надо определенно отправить на пожилую переподготовку. Все. И, наверное, бы я отправил вот кого-нибудь. А если кто-то не выйдет? А если выйдет? А если не выйдет? А если выйдет? Да и хер с ним. Давай-ка попробуем тебя зафорсить. Так, секунду. Убийство. В архив. Понятия не имею. Значит так, поехали. Клуб и башка об унитаз. Видел щегла в белом пиджаке, он заказал вишневый сок, потерся у стойки и потом ушел в туалет с каким-то бородачом. Щегла с бородачом. Я подумал, что он просто малолетний гомик, которого столько сегодня развелось, что пока другие посетители пришли в туалет, этого бородача я сразу понял... Бородач. Это нет. Щегол в белом пиджаке. Непонятно, в чем был мужик. С бородачом. Мужчина судился приема запрещенного вещества. Он нанял сознание, упал, разбил голову. Сейчас мужчина в реанимации.
Состояние стабильно тяжелое. То есть он выжил. Один с кабинки разбитого теста положи пакетик из-под какаи. Кака, да. Кака. Надо узнать, в какой одежде они были. В белом пиджаке выбегал из клуба, будто за ним черти гнались, я бы с удовольствием. Ага. Я понял, я взял в туалет, когда услышал страшный грохот за стеной. Мы с подружкой подошли посмотреть, что случилось. Непонятно. Непонятно, какой пиджак был. Но судя по количеству, типа здесь красный это фейк. Ну, наверное, я бы отдал предпочтение. Идет 3 против 3. Поэтому ХЗ. Поэтому здесь зеленый. Поэтому буду делать ставку на зелё, что правильно ный. Значит, они стояли. Познакомились. Произошла пожилая передача. Слушайте, а здесь, скорее всего, вот так и вот так. С первого что правильно за. Так, этого дурака мы поймаем в следующую смену. Мусоровоз своим грохотом разбудил бомжа, который спал рядом на лавочке. Бомж разозлился, пошел висеть на жизнь с мужичками. Завязалась драка. Значит так, я так думаю, здесь молодые наши ребята разрулят. Так, надо как-то с мэрией что-то чики-брики, чик-чирик сделать. Потому что дела идут, конечно, контора пишет, но мэрия, ребятки, это... Поступил новый вызов. Бомжей теперь боюсь, да. Кража. Хосе Умо сообщил, что в парке его обчистил карманник. Украл косылек. Косылек! Документы снял, дорогие наручные часы. Наверняка это был тот рыжий сопляк, который долго терся вокруг меня. Да давайте так, в принципе, здесь останутся прям вообще элита. Косылек. Нету у тебя ничего против Кольки Сапрыкина. Опа, сюда повышение. Хорош. У нас внештатная ситуация. А вот так вот неожиданно на лавке спокойно сидит рыжий парень, который подходит по описанию, но вдалеке видно, что женщина оттолкнула молодого человека в капюшоне и что-то кричит. Парень в толстовке, заметив полицию, пытается бежать. Он спотыкается. Из его кармана вылетает из... А! Попасть! Штокера! Задание Сюда! Пошла пилюля. Поступил новый вызов. Да. Попався. Мошенничество. О! Это с Новосибирска. Нет, заказ сейчас прибыл. Есть один там... Осуждаю. Здрасте, ко мне пришел адвокат, говорит, младший, который сообщил чудесную новость. Оказывается, я дальний родственник нигерийского принца. Ну, какого же еще принца-то действительно может быть? Который недавно скончался и оставил мне в наследство 15 миллиардов долларов. Всего лишь нужно прямо сейчас заплатить 20 тысяч. Я понял. Был у нас один такой, царство небесное. Да. Поступил новый вызов. Это мы такое уже проходили. Публичность совершения непристойного действия. Какой-то мужлан вынул из штанин свой корявый хер и начал в меня им тыкать. В переполненном автобусе. Ну, тыкает. А в чем проблема-то, женщина? Ну, потыкать нельзя, что ли? Что началось? Что, корявый? Может быть, просто слегка изогнутый? Не, ну у меня-то, конечно, прямой. У меня там бандура стоит. Слушай, бабулю повысили до 2 лычек. Бабка стала уже... Алло. Хулиганы снова разрисовали одну из стен мэрии. Полицейские не могут нормально выполнить свою работу. На покраску стен. С мэрией надо дружить.
С мэрией у нас очень плохие отношения. Базара 0. Выдвигаемся красить стены. Ой, хером кто тыкал, пойман. А ребятки повышаются. Слушайте, но у нас серьезная вот эта смена. Блять, очень серьезная. Очень серьезная. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Так, тут кража, а здесь... Пожилой мужчина в ярости пришел в аптеку, чтобы купить слуховой аппарат и обезболивающее, а фармацевт попытается втюхать мне... Похоже на лажу. Кража. Отсветить заметить мужчину, который подходит к припаркованной вдоль дороги машинам, взламывает люки бензобаков, выкачивает топливо, которое затем... Пистолет. А вот это вот посерьезнее карусель. Не, давайте, пацаны, ну его нахер в целом составом туда. Это мы уже такое проходили. Поступил новый вызов. Ну чё, вооруженное ограбление. В офис издательства вошел вооруженный мужчина и потребовал немедленно выдать ему новый роман писателя Ивана Быкова. Здесь вот сейчас еще бы одного подождать, а здесь угон. Короче, все по-тяжелому, да? А у нас стены красят, ребята. А чё нет-то? Я думаю, что деда мы сейчас скипнем. Возможно, с дедом фэк. Давайте попробуем. У нас сильный спецназ. В принципе, можно... Да хорош! Так, сидит, сливает. Подозреваемый попал в поле зрения. Он на корточках сидит возле чужого автомобиля со шлангом в бензобаке. Второй конец шланга подозреваемый держит во рту, пытаясь, видимо, выкачать топливо. Да, достать пистолет. Тихо подойти поближе, зажечь спичку. А ну быстро, шланг! Увидев полицию, мужчина резко выхватывает со спины пистолета и начинает стрелять, но промахивается. На! Ёпта! Сынок! С кем ты там стреляться-то решил? Ты чё, родной, там 815 с 2 звездами. Там бабуля просто сейчас начнет стрелять. Жестко начнется, вообще Рубилова. Угон скипаем. Вот здесь вот можно будет. Короче, с фармацевтом лажа. Дед, короче, с слуховым аппаратом типа лажа. Получается, мы только одно. Угон мы пропускаем. И гражданский даже не погиб. Вообще изи просто. Сейчас у меня вся смена возвращается. Вот это была тяжелая тема. Офицеры ждут дальнейших распоряжений. Так, наши двое приехали в вооруженное ограбление. Мужчина стреляет из обреза в воздух и кричит на редактора: пошевеливайся, тащи мне эту долбанную книгу, иначе станешь героем некролога. Задание выполнено. Ой, как сейчас на тоненького просто вытащили. Сразу решительные действия из шокера. На! Сюда. Ну тут спецназ. Здесь 100% зарешал спецназ. Нападение с применением огнестрельного оружия во время выступления чернокожего певца. Я не пойму, у вас весь город, что ли, на этом построен? Кто-то стал выкрикивать российские ругательства. Что эти, а не эти. А зачем несколько раз выстрелил из пистолета? Расист. Расист. Сюда. Поступил новый вызов. За хелпый двор стреляю в упор. Да и... Прохожий сообщил о темном седане, что промчался на красный свет, виляя из стороны в сторону, с рулем пьяный. Ну, сорян, пацаны. Типа, можно, конечно, сюда щемануться, но в 2 человека будет очень опасно выезжать. Или взяться, или не взяться, или взяться с... Ну ты серьезно, а? Задание выполнено. Слушай, отсюда должны огнестрел достать. Твою мать.
Ну что, взяться? Давай попробуем. Но очень опасно. Скорее всего, минусанутся, ребята. Давай попробуем. Если что, они оттянут время, и наша основа наша вся ворвется. Неохота скипать. Главное, чтобы они вот это вот захватились. Главное, чтобы... Офицеры ждут дальнейших распоряжений. Полицейская машина догнала седан, который по-прежнему опасно виляет на дороге. Немедленно заглушить мотор. Седан где задачу на подземную парковку. Заблокировать все выезды. Ой, хорошо. И пусть все скрывается. Хорош. Все невредимы. Все нормально. Все. О, что это? Что это? Кто это? Кто это? Кто? О, что это такое сюда? А кто? А кто? А кто? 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 А кто? А кто это сделал? А кто? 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 Никто не знает. А кто это такое? Так, поработать завтра на всякий случай. Потому что я вообще не уверен. Ни в ком. Да что ж такое, а? Ну что ж. И вот на этой замечательной ноте мы с вами закончим эту серию. Так что не забывайте, ребята, переходите на канал Vast. Ссылочка есть внизу в описании, самая первая ссылочка. И там сердечко, как на Твиче. Все помните, так что залетайте на стримы, буду рад вас видеть. Ну и заодно меня поддержите. Все, с вами, как всегда, был я, Леха, Хардплей. Удачи.